Привет всем, мои дорогие подписчики. И мы вот приехали в лес. Вот смотрите, какие тут березы разные. Сейчас мы остановимся и пойдем за соком. Вот, смотрите, мы вот за соком пойдем. Вот, смотрите. Вот мы почти за соком поехали. Вот мы сейчас остановимся где-нибудь. Вот мы остановимся. Вот так. Вот где-нибудь мы остановимся. И мы пойдем собирать сок. Представляете, мои дорогие подписчики? И вот вон там банкрот. Так. Вот смотрите, вон там. Тут умусорить природу. Но это точно нельзя. Кстати, меня зовут Катя. А вы написали в комментариях свои имя, жизнь как? Написали в комментариях. Молодцы. Что написали в комментариях. Я сейчас посмотрю ваши комментарии. Так. И вот мы уже приехали. Где-то вот сейчас вдоль лесочек. Вот там, наверное, есть медведь. И вот мы скоро выйдем из этой машины и пойдем в лес.